Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Київського Динамо, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2002-2003 років. Це був матч групового етапу Ліги Чемпіонів. Група Є. Е. Перший тур. 18 вересня 2002 рік. Київське Динамо! У себе вдома у Києві на НСК Олімпійському команда приймає Ньюкасл Юнайтед 2-0. Динамо Київ перемагає. Глишацьких та Хацкевича принесли киянам перемогу. Друзі, ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Киев. НСК Олимпийский. Испанский рефери Этуральде Гонсалес обслуговывает данный поединок 70 тысяч глядащих. Було у Киева на НСК Олимпийскому плюс 13 градусов тепла. дощил на стадионе. Вот такой был, друзья, матч. И давайте по стартовым складам пройдем. Киев. Динамо. Рева в воротах. Пев, Гиана Гусин, Са, Саблич, Несмачный, Лека, Хацкевич, Чернат, Шацких, Леандра. Головные тренер команды Алексей Михайличенко. Ньюкасл Юнайтед, Бобби Робсон, головные тренер команды Гивин, Воротах, Гриффин, Обрайен Давизас, Бернар, Хьюз, Дайер, Спид, Виана, Белами, Ширер. Вот такая 12-ка Ньюкасл Юнайтед. У Киевского Динамо, короче, Гаврин Чихацкевича трешку позднее поменяю. А Малаченко Леандра поменяю. Вот такие будут замены у Киевского Динамо. У Никаса Салана выйду за Мессьюзом. А Меоди Шера поменяю. А поменяю Робер Бернар... Бернара поменяю. Вот такие, друзья, ведь будут замены у команды Ньюкасл Юнайтед. О, друзья, про сам матч. Друзья, еще говорит и про сам матч. Uh, то в принципе, в принципе, знаете, друзья, футбол был довольно-таки ревный. Кенни все-таки намагала, знаете, больше, так знаете, деть на контратаках. Вось, все-таки команда с да, намагалась а, деть больше, так знаете, на контратаках. ловить своего суперника. Но Ньюкасл намагался, соответственно, больше в мячем. Команда больше намагалась владеть, больше вони намагалась атаковать. А таки, они дуже здорово играл на контратаках. На контратаках. дуже здорово команда с Киева делала. И вот она, друзья. Как раз то, если я не то это было а, Как раз 16-х матч. Еще, друзья, не да? 17 й да. На 17-х минутах за а на 62-х минутах за Бихаскевич. Тож, друзі, 17 на матчі Динамо Київ проводить свою атаку. Короче, йде передача. Удар Шацького. гол, шатского гоу! Куда знайшов да цей шанс Шацьких, він пробиває 16-й номер київського Динамо, пробиває Максим Шацьких, у ближній дев'ятку, 1-0 рахунок на користь української команди, шикарна пройшла атака у київського Динамо. Шикарний удар наносить Максим Шацьких. М'яч влітає в самісіньку дев'ятку, в ближню дев'ятку поцілив Максим Шацьких. Неймовірно, красивий гол вийшов футболіста Київського «Дінамо» на 17-й хвилині матчу. Команда з Києва відкриває рахунок матчі. 1-0, Динамо, Киев, забывая гол, в ворота, Ньюкасл, Юнайтеда. Хороший, какой же шикарный мяч. Забывай, забывай, Максим Шацких. Футболисты Ньюкасла намагались атаковать и намагались вон отыграть. в виде играть. Целый Кианин один астримовал Суперника. Плюс, очень здорово делающий на контратаках. И очень здорово, при так и физически, значит, очень знает команда Гусейна Михаличенко. Прям, знаете, прям я бы, знаете, сказал бы еще прям команда Алексея Михайличенко физически выглядела дуже здорово, самое физично. Вот. У в принципе, таких-то голевых моментов да и не было. Были там атаки, подходы, в целом, Киани не контролировал первых пази. А, вам скажу. Тут -то Кияни, в принципе, контролировали первых пази. А, играл на контратаках, и вот с ним мяч Максима Шацкого. Просто шикарный выход с в атаку. И же гарматный удар от Максима Шацкого А вот. Ну и, соответственно, первый тайм да, тут завершается. Завершается он за рахунком 1-0. Динамо перемагает. И как раз то вот будут замены, да, ось выйдет там у Ньюкасла Робер замес Бернарда, Амиоби, Шира поменяет Салана, Хьюза поменяет ну, Гавренчич поменяю Хацкевича. Тришка без ниши. Леандр поменяю. Ось. Вот. Думаю, друзья, кость так. Други тайм. Намагается Снегасл в виде грации. Намагается. Они дуже здорово одеть. Дуже здорово одеть на контратаку. Как его, ась, вон, ась. Десять, вы на матчу. Динамо атакует, атакует. Причем Динамо Киев. Дуже здорово команда проводит свою атаку. У правого фланга. Невозможный момент. Удар. Удар хороший. Друзья, хороший удар. У нас в выписке исково Динамо. Удар. И говорит, бывает, вратарь Нюкасла перед собой. Хаскевич, головой добывание. Го goal goal на користь украинской команды друзі 2-0 фантастика просто фантастика просто фантастика удар поворотах наносить футболист киевского динамо кто самый пробивал я друзья напевно уже и не скажу честно вам скажу друзья уже напевно не скажу кто самый точно пробивал поворотах Точно, друзья, вам не скажу. Але скажу вам, друзья, только одне еще. Хацкевич, очень здорово головой мяч добывая на добывании, да? 2-0 Динамо! По двое свою перевагу украинская команда. И по двое, в принципе, свою перевагу украинская команда по делу. Киани здорово выглядела. Киани шикарно выглядала физически. И не перемогают Ньюкасл United в Киеве на НСК Олимпийском за рахунком 2-0 и перемагают друзья. Причем, аж таки, да, абсолютно по делу. Это был очень важный матч для украинской команды. Команда показала высокий уровень игры. Э -э Забитые мячи Максима Шацкого, Александр Хацкевич стал результатом злагоджены. командной игры та тактической дисциплине. Ньюкасл, у них был звездный состав, там были хорошие, прекрасные футболисты, звезды европейского футбола, например, тот-таки восхитительный футболист. Euh, Сборные Англии, Ньюкасл Юнайтед, но киевская Динамо показала организованный футбол в защите, агрессивный прессинг, и это все, друзья, дало свои результаты. Киевская Динамо Обігра Ньюкасл Юнайтед 18 вересня 2002 року у Києві на стадионе НСК Олимпийский з рахунком 2-0. Динамо Київ перемагає. Ньюкасл так и не смогла команда знайти протидії. Агресивні та організовані оборони Киян. Динамо перемагає и перемагає друзья. Не просто перемагає, друзья. А Промагая абсолютно по делу. Абсолютно по делу Динамо Промагая Ньюкасл. Бачу, мы дружится группа Ювентус, Фейнорд. Вот еще группы были. Украинская команда с Киева посетила третье позиции в группе. Шикарный старт, перемога над Ньюкаслом 2-0, але все на все симачок. Кеа не наберут, и на Сейм Джеймс Парк, ну, на стадионе там Ньюкасла, да, 2-1. Друзья, 2-1. Ньюкасл обыграет Динамо Киев. За рахунком 2-1. Uh, point, друзья, как так. Ювентус и Ньюкасл в первую что другую позиции, соответственно. Ювентус в Ньюкасл в другую позицию, Фейнор в четвертую позицию, Динамо Киев в третью позицию. І Кубок Уєфа, відповідь, друзі. Там взагалі, до речі, якось було там, там перший груповий етап, потім там другий груповий етап, потім вже якось там плей-офф. Трішки була інша система тоді. Ось. Ну, В будь-якому випадку, друзі, ми пригадали якраз -то перший тур сезон Ліги Чемпіонів 2002-2003. Стадіон в Києві на Олімпійський, Динамо, Київ, Ньюкасл Юнайтед, 2.0, українська команда перемагає. Друзі, побажаємо Динамо Києву та Ньюкаслу, Юнайтеду Добра вам, друзі, від чергу серця. Я хочу побажати добра вам щастя, бережіть себе, Найголовні, друзі, будьте щасливими людьми. Всім до побачення, друзі, будьте щасливі, пока, пока.